Друзья, граждане Украины, предприниматели, покупатели, депутаты, чиновники, э, активные граждане Украины. Вот пример, один из примеров коллаборационизма, я бы сказал. Так, да, бездумно идут на поводу у власти, даже не включая критическое мышление. И вот 1215 участников вайбер-чата Львив Медиа. Вот люди пишут, тут разместили, это же, я не знаю, это платно, не платно это размещается, это ж тут и рекламная інформація розміщається. Ну інтересно, хто би це розмістив. У нас тільки готівкою. Часто подібне обмеження не є законним. Більшість підприємців повинні забезпечувати безготівковий розрахунок. Інструкція з захисту своїх споживацьких прав на Львів Медіа. Угу. И тут, короче, как правильно настучать на предпринимателя, инструкция. Предприниматель, оказывается, виноват в том, что не получается оплатить через терминал. Ну, сейчас с вводом закона об РРО многие знают, да, почему у предпринимателей есть задержки и нет желания у многих ставить терминалы РРО, кассовые эти аппараты. И вот эти ребята, короче, так вот я понимаю, они поддерживают эту штуку. Давайте сейчас нажму, вам куда ведет эта ссылочка. Это ж можно. Львив Медиа, у них сайт есть даже, вот вы видите. Не постеснялись даже вот за предпринимателей, так нет, чтобы вступиться. Нет, надо защищать права предпринимателей. Тут же была с ними переписка, что ж будет дальше. Вы же почитайте. 18 числа. Вот. Обмеження прав споживачів. А то, що є обмеження прав предпринимателей, ніхто... Та що так довго грузиться? А? Никто не становится из вас в защиту прав предпринимателей. Короче, тормозит. Еще и тормозит вдобавок, глянь. Ну, штрафы. О, это замечательно. Конечно, куда ж нам без штрафов-то? Ну вот, да, на предпринимателя настучать. А что делать предпринимателю, когда у него неадекваты пишут для него законы, и он не знает потом, как жить и работать с этим? Кто-нибудь вступится за предпринимателей? Так, ладно, это сайт тормозит, пусть дальше тормозит. Я вам покажу. Сейчас, секундочку. Вот продолжение. Да нет, не продолжение. Вот. Общение с ними в личке. Добрый вечер, вы за Гетманцева и слух. Предприниматели отключают платежные терминали. Нет хорошей жизни, зачем публикация в чаті? Публікація виключно про захист споживацьких прав без жодної політичної чи олігархічної заангажованості. Готуємо також матеріал для підприємців про платіжні термінали і їхні передбачені законом аналоги. Ну, вы можете, конечно, говорить все, что вы вот, говорите, но я-то вам не верю. Скинул тут видосик из Сейфопа. Кстати, ссылка на вайбер сообщество Сейфоп будет под этим видео. Посмеетесь тоже. Ну, я им ответил. Рабов в рай не пускают, продажным СМИ нет места в Украине. Отписался от вашей группы, другим гражданам Украины сообщу об этом. Вот поэтому, уважаемые граждане Украины, сообщаю вам, что есть подача информации. Вы должны очень критично мыслить. Вы должны сами во всем разбираться, потому что идет вал, огромный вал информации. И там, где вам говорят, что вот оно черное, а оно может быть белым. На белое, говорят, а оно может быть черным. Вы перепроверяйте. И обычным покупателям мой совет,
Не наезжайте на предпринимателей за то, что они вам не дают возможности там какой-то оплатить через посттерминал и так далее. Сейчас предприниматели поставлены вне закона. И вот сейчас они очень борются за свои права. Лучше поддержите предпринимателей. Это ваши соседи, это ваши друзья, это ваши знакомые, которые вот живут рядом с вами. Они не ездят не знаю, по Мальдивам и не покупают по 200 миллионов евро себе особняки. Это люди, которые каждый день выходят на работу. Точно так же, как вы работаете. И они не миллионеры, не миллиардеры. Станьте за их права. Ну вот такой вот пример. Ну, бог им, как говорится, судья этим ребятам. Платные, неплатные они размещают свои посты. Ну, кстати, львовяне, ну, теперь вы знаете, вот, в городе, в котором очень много предпринимателей, я знаю, там бюджет очень сильно наполняется благодаря предпринимателям. И вот ресурс, Viber-чат, такое себе позволяет вот, не в защиту предпринимателей, а в защиту... Не надо прикрываться защитой прав споживачів. Вот не надо. Такая риторика идет, как будто предприниматели во всем виноваты. Не надо этого говорить. Вот так вот вам. Вот так вот, в принципе, посты надо отмечать вот такими вот смайликами. Потому что уже время лайкать прошло. Все, поделитесь этим видео с друзьями, знаете этих, даже не знаю как назвать, ссылка на них будет под этим видео. И ссылка на сейфоп будет тоже под этим видео. Посмотрите этот видос, очень ржачный.